А сейчас стих, который мой дед посвятил моей бабушке. Называется «Моя жена». Лапшу готовит, тесто и вода. Готовит плов, сгорает половина. Ее черек с бродягой стож всегда. Сверкают на боках зола и глина. Кусаешь пышку, господи, скала. Пельмени в язык впиваются осою. Зато жена добра, умна, мила. Наделена небесную красою. Прелестные уста ее, как мед, умеет петь, умеет веселиться. Хоть сводит мне от голода живот, я не могу ни упрекать, ни злиться. И тучи, собираемые мной, под темную нахмуренную бровью, она умеет шутку одной развеять, а не шутку, так любовью. Она, к тому же, искусница жена, как будто жемчуг под рукой искрится. Узор, который вышила она, сияет, как диковинная птица. Ум, добрый нрав, искусность, что нужней? Наставница прекрасной молодежи, вы матери, до свадьбы дочерей, обед готовить.